Представьте себе огонь Святого Эльма — это голубое свечение, которое появляется на кораблях и самолетах во время грозы. Ученые до сих пор не могут точно объяснить его природу, но это зрелище завораживает. А что насчет красного дождя в Керале? Этот дождь с кроваво-красной водой вызывает множество вопросов и споров среди ученых. Перевернутые молнии — еще одно удивительное явление, когда молнии бьют из земли в небо. Это выглядит так, будто сама природа играет с нами. Подводные водопады — эффект, который создается течением воды, заставляет нас задуматься о том, что скрыто под поверхностью океана. И, наконец, голубая лава вулкана Кавайджен в Индонезии, где магма горит синим цветом из-за серных газов. Эти феномены напоминают нам, насколько удивителен и загадочен наш мир. Какое из этих явлений ты хотел бы увидеть своими глазами?